Гражданки Головатюк Натальи Георгиевне, Северский район, хутор Парона-Покровский, школа номер 35. На ваше письмо сообщаю, что капитан Шумейко Иван Иосифович в бою за социалистическую родину, верный воинской присяге, проявив геройство и мужество, был убит 8 июля 1944 года и похоронен на кладбище города Краснодубы Ковельского района Волынской области. О наградах капитана Шумейко Ивана Иосифовича край военкомат данными не располагает.